давних лет я любил не спектакль, а скорее подготовку к спектаклю. Я смотрел, как из волн возникало движение единой реки. Королей и принцесс наряжали в картон и под бороды красили паклю. Режиссер весь горел и от счастья и боль сжимал кулаки. Даже самый бездарный актер для меня был предметом немого восторга. Он творил чудеса, он играл чей-то сложный душевный конфликт. Я с тех пор не привык их делить на актеров второго и первого сорта. Ведь они — это мы, а разрыв между нами не так уж велик. И порой я гляжу, мы актеры большого-большого театра. Только вот режиссер отлучился куда-то на миг и пропал. А способность играть обусловлена в сущности личным талантом. Но не скажет никто, что за пьеса и скоро ли наступит финал. Знать хотя бы на миг, сколько актов и сколько между ними антрактов, и чем кончится все, и какая в финале прибудет мораль. И чтоб кто-то сказал, ваша роль исполняется так-то и так-то. Но не скажет никто, а уставших актеров так искренне жаль. Отвали, и мудрый говорит, каждый костер когда-то догорит. Ветер залу развеет без следа. Но до тех пор, пока огонь горит, каждый его по-своему хранит. И если беда, и если холода, раз ночь длинна, жгут едва-едва и берегут силы и дрова. Зря не шумят и не портят лес. Но иногда найдется вдруг чудак. Этот чудак все сделает не так, и его костер завьется до небес. Еще не все дорешено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня, и Бог хранит меня. Вот было мне, кто свой огонь сберег, он обогреть других уже не мог, но без потерь дожил до теплых дней. А ты был неправ, ты все спалил за час, и через час большой огонь угас. Но в этот час стал чем теплей. Еще не все решено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня.